Все же, какой злой народ, а? Казалось бы, чем я кому дорогу перешла? Вот чем я кому-то как-то насолила? Тем, что вылезла вот в YouTube, да? Просто хочу делиться своими мыслями. Просто хочу общаться. Люди там мне пишут комментарии. И даже мы телефонами с некоторыми обменялись. И разговариваем друг другу, даем советы, как лечиться там или еще там что-то. Ну, к чему было сегодня соврать моему мужу, который ездил на прививку и кого-то там встретил? Он говорит, конечно, он на это не обратил внимания. Он пропустил это мимо ушей. Он говорит, ты бы видела реакцию этих людей, которые мне это сказали. Видела бы ты реакцию. Они были в шоке, что я сказала мне трижды и четырежды перпендикулярно. Что она там говорит на ютубе? Пусть забавляется, делает, что хочет. Вот так. Ну, это правда умный мужик. Но мне это неприятно. Мне-то это неприятно. Меня так клеветали. За что? За что меня клеветали? Ну, была бы я Оля Быкова, да? Чтобы у меня было там 500 подписчиков. Чтобы мне там завидовали там тому, что у меня донаты, что мне люди деньги посылают. Какая-то зависть бы была. Ну, мне чему завидовать? Чему вы мне завидуете? Я публичный человек. На ютубе свои мысли высказываю, да? Я вообще не понимаю, откуда у людей такая злость. Откуда? Вообще не представляю. Неужели можно завидовать больному человеку, помирающему, можно сказать, от саркомы? Я все равно помирающая, хочешь не хочешь. Я жива до тех пор, пока опухоль не лопнет. Пока у меня опухоль целая, я до тех пор живая. Как только лопнет, я умру в страшных муках. И вы чему вы завидуете? Не понимаю я вообще, чему? Какие люди глупые, какие люди глупые. Вообще я в шоке. Не думала я, что это меня коснется. Меня вот эту вот несчастную и беззащитную женщину. Не представляю, честное слово.